9-я, 10-я война и так далее. Трамп объявил об открытии Ормузского пролива, назвал это «великим днем» и опять унизил НАТО. А еще рассказал, что дальше будет с Ираном, его обогащенным ураном, и как он из Ливана сделает практически новый Дубай. Новые переговоры США и Ирана намечены на воскресенье. А что сейчас происходит в якобы открытом Ормузском проливе? Иран сам не может понять, на что подписался. Разногласия в руководстве страны и демонстрация женщин в хиджабах с автоматами в руках против переговоров с Америкой. Биржи поверили Дональду Трампу. Цены на нефть стремительно падают, акции стремительно растут. Европа готова послать войска, чтобы контролировать Ормузский пролив. Но это не точно. И вся эта конструкция держится на условном прекращении огня Израиля с Ливаном, где тоже никто не готов прекращать воевать. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. В пятницу вечером президент США Дональд Трамп выступил перед, пожалуй, наиболее преданной ему аудиторией, сторонниками организации Turning Point, основанной праворадикальным активистом Чарли Кирком, убитым в сентябре прошлого года. Трамп отчитался об успехах войны с Ираном. И в его интерпретации событий он уже сделал Америку еще величественнее. Это будет великий и блестящий день для мира, потому что Иран только что объявил, что Ормузский пролив полностью открыт и готов к работе и полному проходу. Но военно-морская блокада силами величайшего флота в мире, величайшей армии, которую когда-либо видел мир, мы построили ее во время моего первого срока. Мы ее построили. Они говорили, что я сумасшедший. Но мы ведь не такие уж сумасшедшие, правда? Она останется в полной силе и будет действовать в отношении Ирана до тех пор, пока наша сделка с Ираном не будет на 100% завершена и полностью подписана. И этот процесс, у нас все идет хорошо. Но кто знает? Кто знает с кем угодно, но особенно кто знает с Ираном. Этот процесс должен идти очень быстро, потому что большинство пунктов уже согласованы и одобрены. Вы будете очень довольны. США получат всю ядерную пыль. Знаете, что такое ядерная пыль? Это та белая порошкообразная субстанция, которую оставили наши бомбардировщики Б-2. Те великие Б-2 поздним вечером, 7 месяцев назад. Никаких денег не будет передано ни в какой форме. Иран будет. И вы знаете, как мы получим эту пыль, верно? Иран. Мы все равно собирались это забрать. Но таким образом забирать это немного опаснее, но мы все равно собирались это получить. Но Иран с помощью США убрал или убирает все морские мины, и, что самое главное, он никогда не соглашался. И вы поймете, они никогда не будут иметь ядерного оружия. У них никогда не будет ядерного оружия. И кто-то сказал, как мы получим ядерную пыль? Мы получим ее, войдя туда вместе с Ираном, с большим количеством экскаваторов, потому что Б-2. Помните, как лживые новости CNN говорили? Может быть, слово «уничтожение» слишком сильное. Уничтожение — это так глубоко. Нам нужны самые большие экскаваторы, которые только можно представить. Но мы пойдем туда вместе с Ираном, заберем это и очень скоро отвезем обратно в США. И теперь, когда ситуация в Ормузском проливе почти завершена, я получил звонок из НАТО с вопросом, хотим ли мы помощи. Спасибо, НАТО. И я сказал, что хотел бы вашей помощи 2 месяца назад, но сейчас она мне уже не нужна. Потому что они были совершенно бесполезны, когда были нужны. Но на самом деле они нам никогда не были нужны. Это они нуждаются в нас. Им мы нужны. Очень нужны. Знаете, это немного похоже на то, как если вы политик. Трудно поверить, что я политик, но после моей победы ко мне подходили люди. «Сэр, я хотел бы сделать крупное пожертвование вашей компании». И я сказал, просто чтобы вы понимали, пожертвования после победы не считаются. Понятно? Они не считаются. И НАТО после нашей победы тоже не считается. Это то же самое.
И мы тратим сотни миллиардов долларов в год. Мы тратим деньги. Я бы сказал, во многих случаях почти $1 триллион за пару лет. $1 триллион на то, чтобы им помогать, и мы всегда им помогаем. И это была просто военная операция. Это не высший уровень. Мы создали такую мощную армию. Я очень горжусь ею, включая космические войска. Когда вы видите, как эти ракеты летят вверх, это космические войска. Мы создали космические войска. Их не существовало. Мы проигрывали Китаю и России в космосе, а теперь мы далеко впереди них. Но вчера, вдобавок ко всему, мы достигли того, что все считали невозможным. Беспрецедентного прекращения огня между Израилем и Ливаном, которого не было 78 лет. 78 лет. Наша сделка с Ираном никак не связана с Ливаном. Но мы сделаем Ливан снова великим. Мы как будто забыли о нем. А там хорошие люди, которые долго жили в тяжелых условиях. И, надеюсь, ситуация с Хезболлой скоро будет урегулирована. И я хочу поблагодарить Пакистан и его великого премьер-министра, и его великого фельдмаршала. Они действительно отличные люди. Также хочу поблагодарить Саудовскую Аравию, Катар, ОАЭ, Бахрейн, Кувейт. Все они очень помогли. Это потребовало мужества. Они жили с тем, что называют хулиганом Ближнего Востока. Иран был хулиганом Ближнего Востока. Теперь он им не является. Это самый успешный первый год администрации в истории нашей страны. Я уже закончил 8 войн. И, возможно, еще рано это говорить. Но если добавить Иран и Ливан, это будет 10 завершенных войн и миллионы спасенных жизней. Дональд Трамп также считает, что соглашение с Ираном может быть достигнуто уже в ближайшие дни. По его словам, основные параметры сделки согласованы, а новый раунд переговоров, вероятно, пройдет в воскресенье. Посредником остается Пакистан. Глава МИД Исхак Дар оценивает готовность соглашения более чем на 80%, подчеркивая, для финала сторонам нужна гибкость. В Тегеране также говорят о готовности дать шанс дипломатии, но окончательное соглашение пока не оформлено. Ситуация вокруг Ормузского пролива остается одной из ключевых точек напряжения, несмотря на формальные заявления о деэскалации. Иран через государственные СМИ прямо предупреждает, если морская блокада со стороны США сохранится, это будет расценено как нарушение перемирия. В этом случае Тегеран готов вновь закрыть пролив. При этом иранская сторона связывает открытие пролива не только с прекращением огня со стороны США, но и с соблюдением режима прекращения огня в Ливане. Более того, Тегеран фактически пытается установить собственные правила судоходства. По заявлению Корпуса стражей Исламской революции, все суда должны получать разрешение на проход, двигаться строго по обозначенному маршруту и координировать действия с иранскими силами. Военные корабли при этом остаются под запретом. В Иране называют это новым порядком, ссылаясь на условия перемирия. На этом фоне из Вашингтона звучит принципиально иная позиция. Дональд Трамп заявляет, Ормузский пролив открыт, но блокада иранских портов остается в силе и будет действовать до полного завершения договоренностей с Тегераном. У нас большой день. Посмотрим, как все сложится, но должно быть хорошо. У нас были очень хорошие обсуждения. И надеюсь, тот вопрос, о котором вы любите говорить, будет очень хорошим, мы проделали хорошую работу, но посмотрим. Переговоры идут, и они продолжатся в выходные, и происходит много хороших вещей, и это касается также Ливана. Сегодня сообщалось, что Иран говорит о все еще значительных разногласиях для достижения соглашения. Ну, они могут быть. Посмотрим, что будет. Если они есть, нам придется это уладить. Но я не думаю, что там слишком много значительных разногласий. Господин президент, что потребуется, чтобы прекратить блокаду? Когда соглашение будет подписано, блокада закончится. Как только соглашение будет подписано, тогда блокада и закончится. Эту линию подтверждает и военное командование. Глава Центрального командования США Брэдли Купер подчеркивает, у США достаточно ресурсов, чтобы поддерживать блокаду столько, сколько потребуется.
По его словам, американские силы контролируют ситуацию за счет беспилотников и морской патрульной авиации, отслеживая активность фактически во всех иранских портах. За первые дни операции, как утверждают в Пентагоне, почти 20 судов пытались пройти в направлении Ирана, но после предупреждений разворачивались без инцидентов. При этом американская сторона заявляет, что уже ведет разминирование акватории, несмотря на то, что точное количество установленных мин не раскрывается. Blue Sky 4 говорит военный корабль ВМС США 115. Просим вас вернуться в исходный порт захода в Иране. Прием. Принял, сэр. Спасибо большое. Я свяжусь с Ираном. Спасибо. Blue Sky 4 говорит военный корабль ВМС США 115. Я понимаю, что вы вернетесь в ваш предыдущий порт захода в Иране. Однако реальная картина существенно сложнее официальных заявлений. Несмотря на взаимные утверждения об открытии пролива, судоходство остается резко ограниченным. Потоки грузов сократились до минимальных значений, а большинство судоходных компаний заняли выжидательную позицию. Даже после сигналов о возможной нормализации крупнейшие операторы не спешат возвращаться к прежним маршрутам. Датская компания Maersk прямо заявляет, безопасность экипажей и грузов остается приоритетом, а рекомендации партнеров по безопасности по-прежнему сводятся к одному – избегать прохождения через пролив. Немецкая Hapag-Lloyd оценивает ситуацию более осторожно. Открытие пролива – позитивный сигнал, но остается целый ряд нерешенных вопросов. Речь идет о страховании, четких инструкциях со стороны Ирана и общей предсказуемости маршрутов. Без этого возвращение к нормальному трафику невозможно. Показателен и эпизод с круизным лайнером, который прошел через пролив фактически пустым, без пассажиров. Это скорее исключение, чем признак восстановления навигации. Более того, судно даже не следовало по маршруту, предложенному Ираном, что дополнительно подчеркивает отсутствие единых правил на воде. Таким образом складывается парадоксальная ситуация. Формально Ормузский пролив открыт. Фактически, он функционирует в режиме жестких ограничений, где каждое судно оценивает риски отдельно. На фоне заявления об открытии Ормузского пролива внутри Ирана нарастает явное расхождение позиций, сообщает CNN. Снаружи реакция в целом позитивная. Международные игроки приветствуют решение Тегерана открыть маршрут для коммерческих судов на период перемирия. Об этом ранее заявил глава МИД Аббас Аракчи. Но внутри страны совсем иная картина. Государственные и окологосударственные СМИ открыто критикуют формулировки этого решения. Агентства указывают, заявление оказалось размытым, без четких условий, механизмов и правил прохода. Фактически речь идет о конфликте интерпретаций. С одной стороны, дипломатическая линия, предполагающая открытие пролива. С другой — силовой и бюрократический контур, который настаивает на жестком контроле. Иранские источники подчеркивают, проход должен быть строго ограничен, с разрешениями, координацией с военными и, возможно, даже платой за транзит. То есть де-факто не свободная навигация, а управляемый коридор. Дополнительную неопределенность вносит позиция верховной власти. По данным полуофициальных источников, верховный лидер Маджтаба Хаминеи придерживается более жесткой линии и считает, что пролив в принципе должен оставаться закрытым как инструмент давления. На этом фоне становится заметна более глубокая проблема – размывание центра принятия решений. После гибели предыдущего лидера и смены власти структура управления в Иране стала менее прозрачной. Новый лидер не появляется публично, а ключевые решения, судя по всему, формируются сразу в нескольких центрах влияния. В результате возникает ситуация, при которой внешнему миру транслируется сигнал о деэскалации. А внутри страны нет единого понимания, на каких условиях эта деэскалация возможна. Тысячи сторонниц исламистского режима вышли на марш, преданные дочери Ирана в центре Тегерана. Шествие началось на площади имама Хусейна и проследовало по улице Инкилаб до перекрестка Вали-Аср. Протестующие выступили против диалога с Вашингтоном, несмотря на заявление президента Дональда Трампа о возможных переговорах уже в эти выходные и его уверенность, что соглашение о завершении войны с Ираном может быть достигнуто скоро. Переговоры с Америкой и Израилем никогда не приведут к успеху. Никогда, потому что они хотят только воспользоваться нами, использовать все наши ресурсы и все, что у нас есть, и уничтожить нас. Переговоры с ними бессмысленны. 100% они снова нанесут удар. Даже несмотря на то, что они потерпели поражение, они все еще не осознают этого. Они все еще не верят в это, но они проиграют на 100%, и мы должны продолжать эту войну, потому что таким образом кровь нашего лидера будет не напрасной, и кровь всех наших мучеников будет не напрасной. Мы должны бороться за победу. Мы никогда не боялись войны, но всегда боялись переговоров. Я надеюсь, что руководители нашей страны посмотрят на сцены, которые создает народ, и заберут наши права у врага. От 0 до 100. Мы никогда не достигнем положительного результата с Америкой.
Мы всегда должны забирать свои права у угнетателя силой, потому что угнетатель не отдаст нам наши права. Если бы они отдавали нам наши права, все эти страны вокруг нас не были бы такими слабыми и униженными. Мы тоже должны забирать свои права. Они не отдадут нам наши права. Мы готовы. Мы готовы к любой атаке. Мы не боимся их атак и не боимся их угроз. Если они придут смиренно и примут наши условия, мы тоже сядем за стол переговоров. Но на каждом этапе мы следуем словам руководства. До начала войны в конце февраля Иран переживал масштабные антиправительственные протесты. Они были подавлены силовыми методами, в ходе которых, по оценкам, погибли тысячи человек. Эту демонстрацию сторонниц исламистского режима власти не разгоняли. На объявление об открытии Ормузского пролива для коммерческого судоходства на время перемирия рынки отреагировали ростом. S&P 500 и NASDAQ обновили рекорды. Dow поднялся до максимума за более чем 2 месяца. Нефть резко подешевела более чем на 11%. На ожиданиях, что поставки через ключевой маршрут восстановятся. Инвесторы снижают оценку рисков, связанных с конфликтом, и ждут стабилизации. На этом фоне энергетические акции упали, а авиакомпании и туристический сектор выросли из-за удешевления топлива. То, о чем говорит это соглашение, или то, что сейчас происходит, заключается в том, что мы ожидаем начала поступления нефти, физических объемов нефти, которые возвращаются на рынки. Это означает, что рынок будет менее дефицитным, и в настоящий момент это приводит к снижению цен на нефть. Мы действительно считаем, что Ормузский пролив снова будет открыт. Очевидно, что его закрытие – исключительная ситуация. За мои 30 лет он никогда не закрывался. Сейчас, возможно, потребуется некоторое время, и потребуется время, чтобы восстановить объемы и вернуться к так называемой нормальности. Поэтому мы считаем, что геополитическая премия риска в ценах на нефть сохранится. Но не в том масштабе, который мы наблюдаем сейчас, не на уровне 20, 30, 40 долларов за баррель, иногда даже 40 долларов. Думаю, мы увидим цены на нефть скорее в районе 70 долларов. Возможно, в зависимости от геополитической ситуации они могут подниматься до 80 долларов. Но я надеюсь, что эпоха нефти по 100 долларов осталась позади. Сегодня все внимание сосредоточено на хороших новостях с Ближнего Востока. Мы видим, как это отражается на всех сегментах рынков. Растут цены на акции, снижаются цены на нефть, немного снижаются и процентные ставки. Все опасения, которые давили на рынок в течение последних 6 недель на фоне продолжающейся войны на Ближнем Востоке, сегодня, судя по всему, отходят на второй план на фоне ожиданий объявления перемирия между Ираном и Соединенными Штатами. В последние недели мы находились в периоде крайне сложной геополитической ситуации, и это, безусловно, оказывало давление на рынок. Но даже до этого перемирия мы уже видели, что рынок начинает смотреть за пределы текущего момента, ожидая, что война в обозримом будущем завершится, и ориентируется на ближайшую перспективу. Премьер-министр Италии Джорджа Мелони заявила, что ее страна готова участвовать в обеспечении свободы судоходства в Ормузском проливе. Речь идет о возможной военно-морской миссии при условии одобрения парламента. Инициатива обсуждается в формате координации с союзниками. Франция и Великобритания собрали около 40 стран, чтобы обозначить готовность поддерживать безопасность морских маршрутов после стабилизации ситуации. Параллельно в Европе звучит и позиция Берлина. Фридрих Мерц заявил, что Германия готова подключиться к миссии, в том числе через разведку и разминирование, но при наличии мандата Бундестага и военной концепции. Сегодня мы увидели очень высокий уровень согласия среди всех участников видеоконференции, а также среди тех, кто присутствовал здесь, в Париже, лично. Должен признать, я даже был немного удивлен тем, насколько сильным оказалось это единство в оценке ситуации, и насколько четкими и единодушными были выводы всех участников. Эта война против Ирана ставит перед нами серьезные вызовы. Мы все хотим, чтобы Ближний Восток как можно скорее вернулся к миру и стабильности. У всех нас есть в этом серьезная заинтересованность. Резко выросшие цены на энергоносители должны как можно скорее снизиться. И эта война не должна превратиться в испытание трансатлантических отношений на прочность. Наше послание, согласованное со всеми нашими партнерами, заключается в том, что Иран должен прекратить свою ядерную программу. Он должен прекратить атаки на Израиль и государства Персидского залива. И он должен вновь открыть Ормузский пролив. Надежно, на постоянной основе и без каких-либо платежей за свободный проход судов. Сегодня в ходе продолжающихся переговоров мы получили некоторые позитивные сигналы, однако все это должно быть оформлено в полном соответствии с международным морским правом, чтобы не было абсолютно никаких ограничений.
Мы готовы внести немецкий вклад в обеспечение свободы судоходства в Ормузском проливе. После прекращения боевых действий это может включать задействование Бундесвера в составе международной операции. Для этого потребуется надежная правовая основа, например, резолюция Совета Безопасности. С этой целью мне необходимо решение федерального правительства, мандат Бундестага и проработанная военная концепция. Такое участие может включать разминирование и морскую разведку. Мы способны это делать. Поэтому мы примем участие в дальнейших обсуждениях военного планирования и также хотели бы по возможности видеть участие Соединенных Штатов Америки. Мы считаем это желательным. Очевидно, что достижение этой цели требует усилий сразу по нескольким направлениям. Дипломатия, безопасность, а также гуманитарная сфера, если учитывать моряков, оказавшихся в затруднительном положении в Персидском заливе, и страны, напрямую затронутые кризисом. По всем этим направлениям Италия готова сыграть свою роль. Разумеется, внимание всех в первую очередь сосредоточено на военно-морском присутствии в Ормузском проливе. Это необходимо по целому ряду причин для решения конкретных задач, таких как разминирование акватории вокруг Ормуза, и в более широком смысле, как уже отмечалось, для обеспечения уверенности судоходной отрасли и создания рамок безопасности для судов, проходящих через пролив. Италия в рамках обозначенного мною подхода выражает готовность предоставить свои военно-морские силы. Разумеется, при условии получения необходимого парламентского одобрения, предусмотренного нашей Конституцией. Это обязательство соответствует той работе, которую мы уже проводим в защиту свободы судоходства. Со своей стороны мы сделаем все возможное, чтобы способствовать укреплению как режима прекращения огня в Ливане, важного достижения, также обеспеченного при посредничестве Соединенных Штатов, так и перспективы возобновления переговоров с целью завершения конфликта с Ираном. Коротко говоря, перед нами множество открытых направлений, но мы не отказываемся от стремления выстраивать справедливые, устойчивые и прагматичные решения, последовательно и терпеливо, как Италия делает это каждый день. В Анталии на полях дипломатического форума одновременно прошел новый раунд региональной координации по иранскому кризису. Президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган провел переговоры с премьер-министром Пакистана Шахбазом Шарифом, после чего к ним присоединился эмир Катара Тамим бин Хамад Аль-Тани. Формат трехсторонней встречи прошел без раскрытия деталей, но в рамках обсуждения региональной деэскалации. По данным турецкой стороны, ранее Эрдоган отдельно обсуждал с Шарифом параметры возможного перемирия вокруг конфликта между Ираном и США и механизмов его расширения. Параллельно в Анталье прошла встреча министров иностранных дел Турции, Египта, Пакистана и Саудовской Аравии. В центре повестки – война, ситуация в Персидском заливе и риски для морских коммуникаций. Президент США Дональд Трамп пообещал, что Израиль больше не будет наносить удары по Ливану, потому что Соединенные Штаты запретили ему делать это. Такое заявление Трамп опубликовал в соцсети Truth Social в контексте ситуации с Ираном. Он отметил, что прекращение огня в Ливане не будет частью потенциальной сделки Вашингтона и Тегерана. США получат всю ядерную пыль, созданную нашими великолепными бомбардировщиками Б-2. Никаких денежных расчетов не будет ни в какой форме. Эта сделка никоим образом не связана с Ливаном, однако США отдельно будут работать с Ливаном и решат ситуацию с Хезболлой надлежащим образом. Израиль больше не будет бомбить Ливан. Это запрещено Соединенными Штатами. Хватит, значит, хватит. Президент Ливана Жозеф Аун заявил о переходе к новому этапу. От перемирия к долгосрочным соглашениям после 6 недель боев. При этом внутри страны сохраняются разногласия. Террористическая организация Хезболла, финансируемая Ираном, выступает против прямых переговоров с Израилем. Сейчас мы все стоим перед новым этапом. Переходом от работы над прекращением огня к работе над постоянными соглашениями, которые сохранят права нашего народа, единство нашей земли и суверенитет нашего государства. Говорю вам откровенно и уверенно. Эти переговоры не признак слабости, не отступление и не уступка. Напротив, это решение, продиктованное силой нашей веры в свое право и нашей заботой о нашем народе. Я готов нести полную ответственность за эти решения и готов идти туда, куда потребуется, чтобы освободить мою землю, защитить мой народ и спасти мою страну. Сегодня мы ведем переговоры сами за себя и сами принимаем решения. Мы больше не чья-то карта в чужой игре и не арена для чужих войн, и больше никогда ею не будем.